Sexy Genius. Друзья, всем привет! Сегодня поговорим об очень интересных трибридных наушниках стоимостью $300 от компании BGVP. Приходят наушники в средней по габаритам коробки, на лицевой части здесь изображены сами наушники и имеется название этой модели DMA, а чуть ниже указана конфигурация драйверов в этих наушниках. Тут расположен логотип компании, и у этих наушников есть даже официальная сертификация Hi-Res Audio, что очень круто. Ну а тут указан адрес производителя и находятся технические характеристики. И за звук в этих наушниках отвечает крайне мощная связка из одного динамического излучателя диаметром 9,2 мм. Он отвечает за низкие частоты, а за воспроизведение средних частот отвечает арматурный излучатель от Sanyon. А раскрывать все тончайшие нюансы на высоких частотах будет арматурный излучатель от Knowles. Ну и дополняет все это дело еще два костных излучателя от Sanyon, что вообще очень круто. Ну а чувствительность составляет 106 дБ, и они получили импеданс 17 Ом. И сразу скажу, что на раскачку эти наушники очень легкие. Теперь давайте рассмотрим комплектацию более подробно. Большая инструкция по использованию наушников. Сертификат качества. Наушники. Два набора силиконовых амбушюр и пенные насадки. Отличный вместительный фирменный кейс. И просто шикарный кабель с коннекторами MMC-X и модульной системой штекеров. Сюда можно поставить как балансный 4.4 джек, так и обычный 3.5 джек. Наушники довольно крупные, внутренняя часть корпуса здесь выполнена из прозрачной смолы, а лицевая панель из металла в синей расцветке в моем случае. На обоих наушниках здесь есть надпись BGVP DMA и имеется металлическая сеточка в виде буквы, и она также дополнительно окрашена в красный на правом наушнике и соответственно в синий на левом наушнике. Но тут расположен разъем MMC-X, он надежный и к нему у меня вопросов никаких нет. Мне даже порой нравится больше, чем 2 пин. Ну и конечно, всю красоту у них можно увидеть вот здесь. Есть тут и тот самый динамический драйвер, блок с костной проводимостью, который имеет прямой выход на корпус, и два арматурных излучателя, включая динамический, разделены акустическими трубками, которые уже уходят в звуковод. Причем и звуковод тут реально хорош. Он вытянутый, достаточно широкий и с четким бортиком для лучшей фиксации амбушюр и дополнительной защитной сеточкой. Ну и сидят эти наушники в ушах вообще отлично, использовал я их с комплектными амбушюрами среднего размера и проблем никаких не испытал. Никакого эффекта вакуума, драйвер флекса или утечки баса. В общем, все тут реализовано и выполнено правильно, как и должно быть. Также скажу сразу, что я использовал их с комплектным кабелем. Он модульный, хорошего качества, вопросов к нему вообще никаких нет, менять его смысла я вообще не вижу. Ну и прослушивал, понятное дело, я эти наушники на ЦАП-усилителях от компании Topping. Но приобрести эти наушники вы сможете в официальном магазине компании BGVP на AliExpress, и здесь же можно дополнительно ознакомиться со всей информацией по этому продукту. А теперь давайте поговорим о том, как звучат наушники BGVP DMA. Вот так выглядит их график частотной характеристики, и эти наушники получили достаточно энергичное и басовитое звучание. Подача тут точно не скучная, так как они имеют усиление низких частот на 10 дБ с очень аккуратным переходом на средние частоты, а акцент на верхней середине тут выполнен четко по моему новому обновленному таргету, что я очень одобряю. Поэтому эта область не утомляет и не доставляет мне дискомфорта при длительном прослушивании, так как излишней добавочной усиленной резкости в этом диапазоне нет. Да и высокие частоты тут выполнены очень даже хорошо, с нормальной продолжительностью и грамотно расставленными акцентами для усиления прозрачности и придания большей техничности в этом диапазоне, а после они уже плавно затухают после 15 кГц. Теперь давайте разберем звучание этих наушников по порядку.
Низкие частоты в этих наушниках мне однозначно нравятся. Эти наушники имеют достаточно мощный ударный мид-бас, но чуть менее акцентированную басовую составляющую. К качеству баса и его глубине у меня нет никаких вопросов, так как он четкий, хорошо абстрагированный от средних частот, не звучит мутно и излишне тепло и имеет отличную текстурную проработку и прозрачность. На атаку он точно не медленный, наоборот же очень выделенно сконцентрированный и быстрый на удар, да и кик тут бьет прям как полагается. Я думаю, что однозначно любители электроники тут оценят его пробивную способность и очень четкую слышимость оставаться ударным и быстрым даже в тяжелых и перегруженных композициях. Да и количество баса тут точно должно хватить большинству слушателей. Может, разве что уже прям совсем лютым басхедом захочется получить еще тут побольше жирка, но и то не факт. А вот серединка тут просто заглядение, и каждое прослушивание этих наушников для меня это настоящее атмосферное погружение и полет на какую-то другую галактику. То, как подается этот диапазон в этих наушниках, просто удивляет каждый раз при прослушивании, так как за счет использования костного излучателя, который тут действительно имеет толк и вносит свой явный шарм в подачу этого диапазона, серединка тут звучит безумно полновесно, и причем все тут воспринимается совершенно на другом уровне, с заметной тактильностью и вообще другим ощущением после обычных наушников. Да и сама подача этого диапазона прозрачна и энергична, и все тут подается безумно эмоционально с просто кучей драйва, и тяжелые жанры эти наушники буквально молотят как орешки и возносят совершенно на другой уровень, вообще не оставляя им шансов. Причем отыгрывают эти наушники все максимально выверенно и четко в пространстве, шикарной локализацией и гиперширокой звуковой сценой. И тембральная достоверность и разрешение этого диапазона находится тут, как по мне, на очень высоком уровне, как и когерентность самих излучателей. Ну и слышимость всех нюансов в композициях определенно тут вас порадует, как и очень четкое подчеркивание транзиентов у барабанов и атаки у инструментов. И это определенно понравится даже самым заядлым аудиофилам, которые, как и я, перепробовали кучу других наушников, но эти определенно дают тот самый запоминающийся вау-эффект с первого прослушивания, который отложится в моей памяти еще надолго. А высокие частоты тут являются идеальным завершением. Они техничные, очень детальные, с отличной слышимостью всех послезвучий и нюансов, ну и то, как эти наушники отыгрывают рок, металл и все остальные тяжелые поджанры, это просто мое почтение. Ни одна тарелочка и малейший остаточный перкуссионный призвук точно не скроется от вас, так как все эти моменты тут крайне хорошо прослушиваются, и эти наушники точно ничего не скрывают и не прячут, а наоборот, даже знатно так подчеркивают и выделяют. Да и меня радует, что тут нету никакой зажатости этого диапазона и излишней теплоты, так как тональность тут находится ближе к холодной стороне, с небольшой дополняющей искристостью и светлостью, но прошу заметить, приятной и уместной здесь, именно как некое дополнение, и думаю, те, кто любят похожую подачу, точно оценят это. Да, пускай из-за этого наушники становятся более требовательными к качеству записи, но кого, блин, это вообще останавливало? Да и в целом, как по мне, тут есть буквально все необходимое для тех, кто любит вот такой дерзкий и техничный тональный баланс. И поверьте мне, скучно при прослушивании этих наушников вам точно не будет, так как тут можно и посидеть в спокойной обстановке, и проанализировать, и поразбирать различные композиции за счет более явной хирургической точности, так и просто чувственно проникнуться музыкой и насладиться прослушиванием каждой вложенной мельчайшей детали. Ну а что еще для счастья аудиофила надо, как вы считаете? Напишите мне об этом в комментарии. А вывод у меня получился таков. BGVP DMA это шикарные и буквально, на мой взгляд, недооцененные трибридные наушники с действительно лучшей реализацией костного излучателя, что я встречал за все время. Да и подача в этих наушниках точно даст взбодриться любому слушателю, особенно если вам уже надоели нейтральные наушники, так как эти наушники энергичные, супер драйвовые и очень эмоционально отыгрывают вообще любой материал, и при этом обладают просто
потрясающей техничностью и аналитикой на высоких частотах. Да и середина с басом за счет костного драйвера подается тут куда весомее и даже более тактильно ощутимее, чем в других наушниках. Поэтому от себя эти наушники определенно рекомендую к покупке. Ссылка на покупку наушников находится в описании и в закрепленном комментарии под видео. Спасибо всем за просмотр. С вами был IC Genius. Всем удачи и пока.